Смотрите, вот он! Пламени предать себя на муку. Бедный призрак. Ты не жалей меня, выслушай, выслушай. Внимать тебе мой долг. И отомстить. Отомстить, когда ты все услышишь, обещай. Услышу что? Я призрак твоего отца, приговоренный по ночам скитаться, а днем гореть в огне, пока мои земные преступления не выгорят дотла. Или ж мог со скоростью мечты и страстной мысли пуститься к мести? Вижу, ты готов, так слушай, Гамлет, слушай. Объявлено, что спящего в саду меня змея ужалила. Змея. Этой ложью датчане введены в обман. Ты должен знать, мой мальчик благородный, змея, убийца твоего отца, теперь в его короне. Дядя! Дядя мой! Да, твой дядя, мой младший брат, хитростью и лестью убивший королеву к постыдному сожительству. Какое в том паденье, Гамлет, от возвышающей моей любви и клятвой верности ей данной при венчании к существу, чьи качества ничтожны пред моими. Забыть и знать, что этим обрываешь цепь сердечных мук и тысячи лишений, присущих телу. Ведь никто не знает, что нас ждет, когда покров земного чувства снят. Вот что удлиняет несчастьем нашим жизнь на столько лет. Иначе кто бы согласился, кряхтя под ношей жизненной плестись, когда в ней неизвестность после смерти, не боязнь страны, откуда ни один не возвращался. Это заставляет мириться со знакомым злом, чем к незнакомому стремиться. Так в трусов нас сомнение превращает, решимость меркнет, погибают замыслы, вначале обещавшие успех. А какой радостный вид у моей матери! А ведь совсем недавно умер мой отец. Сын мой, прошло уже 2 месяца. 2 месяца прошло. Ну, если 2 месяца это много, тогда к дьяволу трав. К дьяволу трав. Будем веселиться. Ради вас, миледи, я колесом пройдусь. Принц! Принц! Принц!